Ой, воздушен, как эфир, танцуем танец позитив. С 5-6 лет дети начинали учиться этому занятию, потому что
Да, вот Андесов, естественно. И Пушкин, Крыловский, в честь которой тоже университет, мы знаем, что это закончилось, было состоялось 8 февраля, 10 февраля, Пушкина не стало. Но не об этом я сегодня хочу сказать. Пушкин действительно это наше все. И 2 столетия прошло, а мы его помним, любим, читаем. И сейчас, поскольку действительно Павла называется там, Пушкинский бал, Февральская метель. И мы по возвращению вот этой лирической ноты хотим сейчас для вас исполнить романтический танец под прекрасную музыку великого австрийского композитора Франца Шуберта. «Грезы любви». Из всех он единственный слеп. Ему танцевать мы должны. Ведь это не просто танец, а воплощение мечты.
станцуем. Мы танец водоспад.
особенно. Кавалеры приглашают в зал. Как легкий и веселый. Конечно, это вальс «Восток». Так танцуем мы кадриль.